Привет всем Церкви Мира, Аллилуйя! Сегодня воскресенье, день воскресения, день спасения, день благодарения. Прекрасный день. Наша любимая Людмила Китаянка только вчера оставила нас, ушла в объятия Господа нашего Бога. Она, конечно, ушла в лучшее место, но это насколько больно, что мы больше не можем видеть Его на этой земле. Однако у нас есть реальная надежда снова увидеть друг друга в славном Царстве Божьем. Я надеюсь, что мы сможем утешить друг друга этой надеждой на Царство Божие. Пожалуйста, молитесь за скорбящие семьи, утешайте их. И, пожалуйста, воздержитесь от выхода на улицу как можно дольше. Хорошо надените маску и защититесь от коронавируса. Сегодняшний текст – это глава 4 книги Откровения. Все прочитайте. Вы даже прочитайте хотя бы 3 раза. Апостол Иоанн был привязан к острову Патмос. Однажды он услышал голос Бога. Сначала Иоанн услышал слово Господа к 7 церквам в Азии, послал слово каждой церкви в форме письма. Для каждой церкви наш Господь хвалил то, что нужно было хвалить, а если было что упрекнуть, Он упрекал, увещевал их с любовью. Сейчас наш Господь увещевал каждой церкви. Господь скоро грядет. Поэтому покайся, бодрствуй, молись, одержите победу верой, любовь, что от до конца. Живете святыми последние дни. Покайся, бодрствуй, молись, одержите победу верой, любовь, что от до конца, до смерти, во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Господь обещал дать венец небесной награду святым, которые были верны Господу до смерти, победили верой в Иисуса Христа. А теперь глава 4. Бог показывал Иоанну вид неба, вид престола Божия и вид ангелов, старейшин, поклоняющихся и славящих Бога там. До сих пор Иоанн слышал голос Бога. Но, начиная с главы 4, он не только слышал голос Бога, но и теперь своими глазами видел явление неба. Апостол Иоанн увидел открытые двери на небеса. Аллилуйя. Двери открыты, да? Пока открыто. Иоанн взошел на небо по повелению Господа, увидел, что должно было произойти скоро. Апостол Иоанн пребывал в Святом Духе, был исполнен Духом Святым, чтобы слушать голос Божий, видеть Царство Божие. Мы тоже всегда должны пребывать в Святом Духе, быть водимы Святым Духом.
Аминь. Сначала апостол Иоанн увидел престол Бога и Бога царь царей, царя царей, верховного императора, сидящего на престоле. В то время люди думали, что римский цезарь, он император, верховный император. Но апостол Иоанн видел, что наш Бог, царя царей, верховного императора, сидящего на престоле. Аллилуйя. Образ Бога с абсолютной силой, описанный апостолом Иоанном, был таким прекрасным, величавым, славным. Престол Божий был украшен самыми дорогими драгоценностями. Выглядел великолепно. Вокруг престола также было 24 сидения, на которых сидели 24 старейшины, одетые белой, с золотыми коронами. Вокруг престола нашего Небесного Отца, царя царей, сидят 24 старейшины, которые считают представителями спасенных святых. Сначала они облачились в белую одежду, праведность. Белая одежда праведности, да, которую сам Господь дал верующим после того, как Он пролил свою кровь на кресте и умер. Это означает святую жизнь святых, которые были оправданы, каким образом, избегая греха в мире, очищая себя как невесту Господа. Старейшины, поклоняющиеся на небеса, являются представителями святых. Старейшины носили золотые короны, украшенные драгоценными камнями. Этот венец победы, венец славы. Аллилуйя. Венец победы, венец славы, данный святым, сохранившим веру, верным до смерти посреди бедствий, гонений римского императора на этой земле. Надеюсь, что мы все одержим победу такой вере, станем верующим, получившим славный золотый венец. Аллилуйя. 24 старейшины считаются представителями всех верующих этого Нового Завета, представленный 12 коленами Ветхого Завета и плюс 13 учениками Нового Завета. Теперь они всегда будут наслаждаться славой поклонения нашему Богу, окружая престол Господа. Мы, человек, созданный для поклонения нашему Богу. Для поклонения нашему Богу. Поэтому, когда мы поклоняемся нашему Богу, мы становимся самыми приятными, красивыми существами. Я чувствую поклонникам, которые восхваляют и поклоняются Богу нашему, играя на украшенной драгоценностями гитаре Царствия Божьем. Я верю, что возможно наш Бог позволит это, потому что я считаю время поклонения и хвалы
Богу нашему самым счастливым. Я не очень хорошо играю на гитаре сейчас, но я верю, что Бог сделает меня гитаристом, который действительно может играть на гитаре очень умело и как профессионал. Аллилуйя. Текущая гитара, на которой я играю, стоит около $400, но украшенная драгоценностями гитара, на которой я буду играть в Царстве Божьем, будет стоить более $1 миллиард. Это будет очень красивая, ценная гитара, она будет звучать как рай. Я хочу получить такую награду на небеса, проповедуя Евангелие на этой земле до конца, делая все возможное для спасения душ. Господь так повелел нам. От престола Бога были молнии, рев и гром, 7 светильников горели перед престолом, которые были 7 духами Бога. Говорят, что рев престола показывает величие Бога нашего. Наш Бог поистине величественен. Перед Его величием все должно бояться, трепетать и подчиняться Ему. Пред престолом было море из стекла, подобного кристаллу, а вокруг центрального престола стояли 4 живых существа, избавленные от всей да и после. Первое живое существо было похоже на льва, второе живое существо было похоже на теленка, третье живое существо было похоже на человеческое лицо, а четвертое живое существо было похоже на летящего орла. У этих 4 существ было 4 появления. Считается, что лев показывает природу Бога как царя царей. Теленок показывает природу Бога с великой силой. Человек показывает образ личного Бога. Орел показывает образ Бога, который есть вечная жизнь. Наш Бог — вечный царь, царь царей, Господь, господствующий, который правит всем во вселенной ангелами и людьми. Он всемогущ, величайший. Он личный Бог. Он Бог, дающий вечную жизнь. Аллилуйя! У каждого из 4 живых существ было по 6 крыльев и полный глаз внутри и снаружи. Эти ангелы могли двигаться быстро, имели четкие глаза, чтобы видеть все насквозь. 4 животных воздавали славу, честь и благодарность сидящему на престоле, живущему вечно. Эти 4 живые существа остаются архангелами, восхваляющими и поклоняющимися Богу вместе 24 старейшинами вокруг престола Бога. Голос этих ангелов гласит, что наш Бог свят, святой, святой,
наш Господь. Полна вся земля славою Своей. Наш Бог, святой Бог. Царство Божие, святое царство. Народу Божий, святой народ. Аллилуйя. Ангелы и 24 старейшины, наши святые, все они святые люди Бога, поэтому мы также должны жить святой жизнью на этой земле. Святая жизнь – это жизнь любви к Богу, любви к ближнему. Если мы будем любить ближнего своего любовью Божией, это царство становится праведным царством. Любовь и справедливость. Любовь и справедливость – это характеристики Царства Божия. Нынешние бомбардировки Афганистана очень тяжелый грех. Подобные поступки являются отвратительными преступлениями слуг дьявола, и те, кто продолжает делать такие дела, никогда не войдут в вечное Царство Божие. Ужасно, да? 24 старейшины поклонились вечному Богу нашему, сидящему на престоле. И они сняли свои золотые венцы, бросили их к престолу, говоря: наш Господь Бог, Ты должен получить славу, честь и силу. Только Ты достоин получить славу, честь и силу. Все были созданы и существуют по воле Господа. Аллилуйя. Через эти слова мы можем увидеть, как 24 старейшины поклоняются Богу нашему на небесах. Они бросили свои золотые короны перед троном. Это золотая корона – венец победы, венец славы, да? Венец победы. Аллилуйя. Венец победы. Победа Господа, победа наша во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Венец победы, который Господь обещал святым, сохранившим свою веру на земле, но мы бросаем эту славную корону перед престолом Бога нашего. На небесах мы точно узнаем, как мы верили нашего Бога, как мы сохранили нашу веру, как наш Господь защитил нас даже во времена бедствий и гонений. Сознавая это, они бросили свои короны обратно на престол Божий. И они благодарят, хвалят Бога. Мы исповедуем, что наше спасение возможно только по благодати Божией. Только по благодати Божией может быть получено полностью только через веру в Иисуса Христа. Поэтому святые будут вечно воздавать славу, благодарность и хвалу, с радостью поклоняться Богу нашему. Наше спасение – это то, что мы получаем дар, просто по благодати Божией, бесплатно, без заслуг. Если вы отвернете это спасение, которое дал нам наш Господь в качестве дара, попадете в вечный ад. Какой ужасной катастрофой это будет. Сейчас поистине время благодати, день спасения. Все искренне примите Иисуса Христа как своего Спасителя, всем сердцем,
служите Ему как Господу и Богу своей жизни. Тогда мы сможем войти в Царство Божие, благодарить и славить Бога нашего в то время, как 24 старейшины носят славные венцы, поклоняются Богу нашему. И сегодняшнего текста нам нужно усвоить, что наша жизнь должна быть сосредоточена. Должна быть сосредоточена на поклонении Богу. Вот почему мы поклоняемся онлайн каждое утро в 7 часов. Также проводим богослужение онлайн в среду, пятницу, 9 часов вечера. Поклоняться живому Богу нашему. Отцу нужно всем сердцем, всей душой, Святым Духе, истине. И жизнь поклоняющийся Святый Божий должна быть святой. Если наша жизнь не свята, наше поклонение не может угодить Богу. В эти последние дни невеста Господа должна очистить свое тело и разум и жить как святые невесты, которые любят только Господа нашего жениха и зависят только от Господа Иисуса Христа. В этом веке Бог ищет поклонников, которые искренне поклоняются Отцу подобным образом. И эти поклонники, Божий народ, который войдет в такое прекрасное, славное Царство Небесное. Я надеюсь, что эта неделя также будет жизнью, которая начинается с поклонения и заканчивается поклонением. Божий наш Отец, пусть все церкви мира будут жить святой жизнью, как святая невеста Господа. Дай нам веру, чтобы мы могли победить грехи, победить мир, победить сатану, победить трудности, победить болезни. Во имя Иисуса Христа, пусть все церкви мира побеждают грех, побеждают мир, побеждают сатану. Господь, дай нам силы, чтобы мы могли преодолевать различные трудности с надеждой на Царство Божие. Пожалуйста, защити наших братьев и сестер, больных коронавирусом, вылечи их. Защити наши семьи, наших детей, защити наши рабочие места и бизнес. Наполни нас Духом Святым. Наполни нас силой Твоей, любви Твоей. Пусть все церкви мира всегда радуются, Господи, непрестанно молиться, за все будут благодарны. Пусть церкви мира станут победителями веры в Иисуса Христа. Господь Иисус, аллилуйя, спасибо Тебе. Только Тебе слава, честь и хвала во веки веков. Мы будем только Тебе поклоняться навечно. Мы будем служить только Тебе. Мы будем любить только Тебя. Спасибо за все. Во имя Иисуса Христа молимся. Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь.
Господа нашего Иисуса Христа, великой любовь Бога Отца нашего, реальное живое общение Святого Духа со всем церкви мира отныне и навсегда. Аминь. Господь Бог благословляет вас, сохраняет вас, аллилуйя, дичит вас. С Богом. Господь любит тебя.